приза за третье место мы приглашаем на сцену главу продюсерского жюри, президента Международной ассоциации фестивалей Мариана Котаровски. Давайте встретим достойно и узнаем, кому же уйдет приз за третье место в нашем конкурсе. Мариан, пожалуйста. Привет, Украина. Мне в руках дали много, что надо даривать победителя. Фестиваль делает звезды, а этот фестиваль сделал созвездие. Имя. В третьем месте. Третье место получает Vilija, Литвания. Vilija, Литва, мы ждем тебя на сцене. Бронзовый призер, если можно так сказать, в нашем марафоне. Бронза. Третье место у Viliji, Литва. Вилечка, покажи, пожалуйста, диплом, похвастайся нашим зрителям. Vilija, мы, конечно же, тебя не отпустим без песни. Конечно же, мы даем тебе время выдохнуть. Поаплодируйте третьему месту, друзья! Собраться с мыслями.